делами дачными. 같이 기도하겠습니다. Помолимся вместе. 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Полной любви и благодати, Отец наш Небесный, благодарим Тебя. 십자가의 보혈로 말미암아 저희들 구속하시고 천국의 소망을 주셔서 감사합니다. Мы благодарим Тебя, Господи, за то, что Ты драгоценной кровью, пролитой на кресте, Ты искупил нас и даровал нам надежду на Царствие Твое. 저희들 이 세상 가운데 버려두지 아니하시고 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하심을 더욱 감사합니다. Еще большая наша благодарность Тебе за то, что Ты нас не оставил, а Ты нас привлек и дал нам пребывать в Церкви Твоей, которая есть тело Твое. 주님 다시 만나는 날까지 주님의 말씀을 따라서 더욱더 주님을 영화롭게 하는 삶을 살아갈 수 있도록 일깨워 주시고 인도하여 주시옵소서. Веди нас, Господи, и помоги нам бодрствовать, чтобы до дня встречи с Тобою мы еще ближе были к Тебе, еще помня о Тебе, еще больше делали для Тебя. 육신이 연약하여 죄와 시험에 들지 아니하도록 또한 지켜 주시옵소서. Также, Господи, обереги нас, так как мы слабы плотью Своей, чтобы мы не подпали под всякие влияния и искушения. 주님이 우리에게 허락하신 이 삶을 통해서 더욱더 주님을 기뻐하고 주님을 찬미하며 살아갈 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение свое излей, чтобы той жизнью, которую Ты нам, Господь, отмерил, мы могли еще больше прославлять Тебя и действовать ради выполнения дел Твоих. 주일에 저희들 한 자리에 모아주셔서 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже, за то, что Ты в воскресное утро собрал нас всех вместе. 주님의 말씀을 올바로 이해하고 분별하여 순종할 수 있도록 도와주시옵소서. Помоги же, Боже, чтобы мы, еще лучше понимая Слово Твое, мы, повиноваясь этому Слову, могли жить. 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 주님의 몸된 교회와 주님의 말씀을 생각나게 하시고 필요한 은혜로 각자의 처소에서 채워주시옵소서. Также, Господи, узри наших братьев и сестер, которые по разным причинам не отсутствуют сейчас на этом собрании. Где бы они ни были, Господи, помоги им вспомнить об этом собрании и надели им всем тем, что для них необходимо. 러시아 각지에 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 주님의 말씀으로 채워주시옵소서. Также, Господи, пребывай со всеми поместными церквами, находящимися в разных регионах России, и пребывай вместе с ними, Господи, помоги им. 오늘 이 시간 주 성령께서 주장하시고 역사하여 주시기를 바라며 저희를 구속하시고 지금도 살아계신 주 예수님 이름으로 기도드렸습니다. И в этот час, Господи, все отдаем в руки Твои, и Дух Твой Святой присутствует здесь, пусть действует среди нас именем Господа нашего Спасителя, спасшего нас и сейчас живого, мы возносим эту молитву. Аминь. 성경 고린도전서 15장입니다. Откроем Слово Божие, первое послание Коринфянам, 15 глава. 고린도전서 15장 Первое послание Коринфянам, 15 глава. 1절에서 11절까지입니다. С 1 по 11 стихи. Страница 216. Первое послание Коринфянам, 15 глава, с 1 по 11 стихи. 216 страница. Все вместе, не спеша, давайте прочитаем. Читаем. «Напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы и приняли, которым и утвердили, которым и спасаетесь, если преподанное удерживаете так, как я благовествовал вам, если только не тщетно уверованы. Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, то есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию, и что Он погребен был, и что воскрес третий день по Писанию, и что явился Кифе, потом 12, потом явился более нежели 500 братьев в одно время, из которых большая часть до ныне в живых, а некоторые и почили. Потом явился Иакову, также всем апостолам, а после всех явился и мне, как некоему извергу, ибо я наименьший из апостолов и недостоин называться апостолом, потому что гнал Церковь Божию, но благодатью Божией
есть то, что есть. И благодать Его во мне не была тщетна, но я более всех их потрудился. Не я, впрочем, а благодать Божия, которая со мною. Итак, я ли, они ли, мы так проповедуем, и вы так уверовали. 토요일 성경 공부 시간에 고린도전서를 지금 함께 생각해 보고 있습니다. В субботу на занятиях по изучению Библии мы рассматриваем первое послание к Коринфянам. 좀 더 많은 분들이 시간을 내서 참여했으면 좋겠습니다. Было бы лучше, если бы многие из вас нашли время, чтобы приходить на эти занятия. 그래서 특별히 15장은 전체 교회 형제 자매들이 함께 생각해 보고자 남겨두었습니다. А 15 главу я специально оставил для того, чтобы вместе со всеми братьями и сестрами рассмотреть. 오늘은 고린도전서 15장을 중심으로 예수 그리스도의 부활에 대해서 한번 생각해 보려고 합니다. И сегодня, основываясь на 15 главе первого послания к Коринфянам, я хочу рассмотреть с вами о воскресении Иисуса Христа. 성경을 살펴보면 특별한 주제를 모아놓은 장들이 있습니다. Когда мы рассматриваем Библию, то мы видим, что есть такие главы, в которых особые смысловые тексты есть. 믿음이 무엇인가 알고 싶으면 히브리서 11장을 찾아보면 되겠죠. Для того, если вы хотите узнать, что такое вера, тогда достаточно будет открыть 11 главу послания к евреям. 성경이 말하고 있는 사랑이 무엇인가 알고 싶으면 고린도전서 13장을 펼치면 될 겁니다. А если вы хотите узнать о любви, что такое любовь, о которой говорит Библия, то достаточно будет открыть первое послание к Коринфянам, 13 главу. 성경의 진리 중에서 가장 중요한 진리 가운데 하나인 부활에 대해서 알고 싶으면 고린도전서 15장을 찾아보면 되겠죠. А если вы хотите узнать самую важную истину, которую передает Библия, о воскресении, то надо открыть первое послание к Коринфянам, 15 главу. 이런 중대한 주제들은 그 장을 찾아서 순서대로 읽어보면 쉽게 이해하도록 말씀하고 계십니다. И такие тематические главы, если вы хотите узнать о таких важных моментах, то вот откройте эти книги и эти главы и можете легко все понять. 그래서 오늘 말씀의 주제는 예수 그리스도의 부활입니다. По этой причине сегодняшняя тема воскресение Иисуса Христа. 몇 주 전이 부활절이었죠. Несколько недель назад было Пасха, то есть воскресение Иисуса Христа. 하나님을 믿는다고 하는 사람들이 오해하는 것이 있습니다. Есть то, в чем заблуждаются люди, утверждающие, что веруют в Бога. 자, 부활절 그러면 여러분 마음속에 어떤 생각이 들지요? Когда вы слышите слово воскресение, то что у вас сразу же всплывает в память? 그날은 꼭 교회에 나가야 된다는 생각이 들 겁니다. Сразу, наверное, считайте, что в этот день надо обязательно идти в церковь. 성탄절 그러면 무슨 생각 들어요? А если вы слышите слово Рождество, то что сразу 큰 же? 축일이기 때문에 꼭 나가야 된다. Так как это великий праздник, то обязательно надо сходить в церковь. 사람들은 부활절을 지킨다고 표현을 합니다. Люди обозначают так, как будто они соблюдают праздник воскресения Иисуса Христа. 가끔 사람들에게 질문을 받습니다. Я временами слышу такие вопросы от людей. 부활절에 우리는 무엇을 합니까? В воскресенье, в день воскресения Иисуса Христа, что мы делаем? 우리는 부활절을 지킵니까? Соблюдаем ли мы этот день? 이것이 교회 가운데 널리 퍼져 있는 오해입니다. 잘못된 생각입니다. Это неправильное мнение, распространенное во многих церквах. 성경의 강조점은 부활절을 지키는 쪽에 있는 것이 아닙니다. Потому что то, на что делает упор Библия, это не на то, чтобы мы соблюдали этот день воскресенья. 이 부활이라는 주제는 너무나 중요하지만 적게 이야기되는 부분입니다. И, конечно, воскресенье – это очень важная тема, но об этом говорится очень мало. 부활절을 지킨다라는 표현에서 부활을 믿는다로 생각을 바꿀 필요가 있습니다. И поэтому нам есть необходимость
от того, что мы соблюдаем день воскресения, поменять на то, что я верую в воскресенье. 성경을 살펴보면 부활절이 강조되고 있는 것이 아니라 부활의 강조점이 있다는 사실입니다. Потому что если вы внимательно исследуете Писание, то вы увидите, что акцентируется не день воскресения Иисуса Христа, а именно воскресенье. 예수님이 부활하신 날이 언제이냐? Когда день воскресения Иисуса Христа? 그날에 내가 교회를 가야 될 것이냐? В этот день должен ли я обязательно идти в церковь? 이것은 부차적인 문제, 덜 중요한 문제. Это менее важный вопрос. 성경에서 주님은 말씀하십니다. В Библии Бог говорит, 부활을 믿느냐고 묻습니다. Он спрашивает, веруешь в воскресенье? 사도들이 전했던 복음의 핵심이 뭐죠? Какова основная цель благовествования апостолов? 이수스 바스크레스. Иисус воскрес. 예수 그리스도께서 부활하셨답니다. То есть Иисус Христос воскрес. 부활절을 지키라가 아니잖아요. А не то, чтобы соблюдали день воскресения. 그래서 먼저는 그런 오해들을 조금 바로 잡을 필요가 있습니다. И поэтому есть необходимость в первую очередь такие заблуждения поставить правильно. 우리는 사람들에게 예수 그리스도의 부활을 믿느냐라고 물어야 됩니다. И мы должны спрашивать у людей, веруете в воскресение Иисуса Христа? 자, 그래서 부활이 중요하기 때문에 성경 한 장을 통해서 부활에 대해서 자세하게 말씀하고 있습니다. 사도 바울은. И так как воскресение это очень важно, и поэтому апостол Павел целую главу посвящает воскресению. 이 예수 그리스도의 부활은 우리가 전하는 복음의 핵심 한 기둥입니다. 한 축입니다. И поэтому воскресение Иисуса Христа это один из столпов веры нашей. 예수 그리스도의 부활이 역사적인 사실이 아니라면 우리가 믿는 모든 것은 무너지는 겁니다. Потому что если воскресение Иисуса Христа это не действительность, не реальность, то тогда, значит, все, во что мы верим, все это разрушается. 복음의 중요한 내용인 예수 그리스도의 부활은 И важные самые моменты благовествования это воскресение Иисуса Христа. 사도 바울이 전한 복음의 내용이고 Это содержание благовествования апостола Павла. 사도 바울은 이 내용을 주님께로부터 직접 받았습니다. И апостол Павел от самого Господа принял это. 사도 바울이 만들어낸 내용이 전혀 아니라는 거죠. А это значит, не сам апостол Павел это придумал. 자, 1절을 같이 읽어보겠습니다. Давайте прочитаем первый стих. Читаем. «Напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал вам, которое вы и приняли, в котором и утвердились». 내가 너희에게 전한 복음을 너희로 알게 한다 그랬습니다. Он говорит, что «Я напоминаю вам, братья, Евангелие, которое я благовествовал». 예수 그리스도를 통해서 복음이 무엇인가 사도 바울은 들었습니다. 먼저 От Иисуса Христа апостол Павел сам услышал, что такое благая весть. 이건 바울의 사상이 아닙니다. Это не идеология апостола 바울의 Павла. 철학이 아닙니다. Это не философия апостола Павла. 예수 그리스도께로부터 직접 바울이 받은 거라고 얘기하고 있습니다. Он говорит, что это то, что он принял напрямую от Иисуса Христа. 자, 3절에 보면 А в 3 стихе 내가 받은 것을 먼저 너희에게 전하였노니 이렇게 돼 он 있죠. говорит, ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял. 바울 사도는 주님께로부터 직접 받은 복음을 전한 겁니다. Апостол Павел то, что от Господа принял, то стал передавать. 성경에 기록된 바울의 모든 말은 예수 그리스도께로부터 직접 받아서 한 말입니다. И поэтому записанные в Библии все слова апостола Павла это то, о чем говорил Иисус Христос, что он принял от Иисуса. 바울 사도는 일생을 살면서 줄곧 주님께 받은 것만 말한 거예요. И за всю свою жизнь апостол Павел говорил только то, что он услышал от Иисуса Христа. 우리는 이 사실을 본받을 필요가 있습니다. И нам есть необходимость взять с этого пример. 본문 잡아두시고 갈라디아서 1장 찾아보시죠. Давайте положим закладку на 15 главе первого послания Коринфянам и откроем Галатам, послание Галатам. 자, 갈라디아서 1장 11절 12절입니다. Первая глава, 11-12 стихи, 229 страница. Первая глава, 11-12 стихи, 229 страница.
Читаем. «Возвещаю вам, братья, что Евангелие, которое я благовествовал, не есть человеческое, ибо и я принял его и научился не от человека, но через откровение Иисуса Христа». 자, 여기 복음에 대해서 다시 얘기합니다. 바울은 Апостол Павел вновь здесь говорит о Евангелии. 이것은 사람의 뜻을 따라 된 것이 아니다. И он говорит, что это не от человека. 사람에게 받은 것도 아니다. Не принял его не от человека. 사람에게 배운 것도 아니다. Не научился от человека. 예수 그리스도께서 계시 열어서 보여주셨다는 겁니다. Но Иисус Христос ему открыл. 그래서 우리는 복음을 전할 때 우리가 받은 것을 얘기해야 И 됩니다. поэтому, когда мы благовествуем, нам необходимо говорить то, что мы приняли. 자, 구원받은 사람이 침례를 받습니다. Спасенный человек проходит водное крещение. 그리고 성찬에 참여합니다. И затем причащается. 이것을 명령하신 분은 주님이시죠. Об этом повелевал Иисус Христос. 사도들은 그 명령을 직접 주님께로부터 받은 겁니다. И апостолы приняли это повеление от Иисуса Христа. 내가 너희에게 전한 것은 주께 받은 것이니 주 예수께서 잡히시던 밤에 떡을 가지고 이렇게 시작하잖아요. И поэтому и начинается слова тем, что то, что я принял от самого Господа, в ночь, которую предан был Господь, взял хлеб. 이것이 교회와 세상이 다른 점입니다. В этом и есть разница между церковью и миром. 이 세상은 사람들이 만들어낸 것을 얘기합니다. Потому что этот мир говорит о том, что придумали сами люди. 사람이 스스로 생각한 것들을 말합니다. И также говорят о том, что человек надумал. 그런데 교회와 그리스도인은 하나님께로부터 받은 것을 말하는 겁니다. А церковь и Христос говорит только то, что принял от Господа. 성경에 기록된 복음은 너무 단순하게 보입니다. И та благая весть, которая изложена в Библии, кажется такой простой. 많은 사람들이 복음에 다른 것들을 첨가하고 혼합해서 혼잡하게 만들어버리죠. Но многие люди поэтому к Евангелию добавляют еще что-то свое и делают это сложно. 이것은 교회가 시작할 때부터 교회의 역사 속에서 계속 있어 왔던 일입니다. Это все, что происходило от начала становления церкви в истории церкви. 잘못된 가르침들은 갑자기 우리 시대에 나타난 것이 아닙니다. Неправильные учения, они не вдруг в наше время только появились. 교회의 역사 가운데서 끊임없이 반복돼 왔던 겁니다. Они все в истории церкви периодически, циклически появлялись. 그 중에 한 가지가 부활절을 지킨다는 생각입니다. И одной из такой мыслей и является соблюдать день воскресенья. 사도들은 부활절을 지키라는 말을 하지 않았고 성경에 그런 기록도 없습니다. Но апостолы ни разу не призывали людей, чтобы они соблюдали этот день воскресенья. И Библии нигде вы не найдете. 성경대로 예수 그리스도께서 부활하셨기 때문에 이것은 역사적인 사실이기 때문에 그 사실을 믿어야 되고 우리가 증인이라고 그들은 말했을 뿐입니다. Они только утверждали, что так как это историческое событие, и об этом также записано в Писании, и поэтому мы должны об этом всем передавать, говорить. 그리스도인은 복음의 일꾼이라고 말할 수 있습니다. Христиане, мы можем назвать их служителями Евангелия. 특별히 교회 가운데서 말씀을 전하는 사람은 반드시 하나님께로부터 받은 것을 말해야 됩니다. И в особенности те, кто в церкви передают слово, они должны говорить то, что приняли от Бога. 받은 것을 있는 그대로 전해야 됩니다. То, что они приняли, так в чистом виде и должны передавать. 오해하지 마세요. Не заблуждайтесь. 그러면 우리 시대의 목사들은 하나님께로부터 무언가 새로운 계시를 받아서 말하는구나. Не думайте, что да, значит, в наше время пасторы, они слышат от Бога что-то новое, и они об этом говорят. 거짓말입니다. Это обман. 우리 시대에 새롭게 받아야 될 말씀은 없습니다. В наше время нет нового слова, которое мы должны получить. 성경은 역사의 처음부터 끝까지 다 기록해 두셨습니다. Потому что в Библии изложено от начала истории до конца. 세상을 살아가면서 사람들이 알아야 될 필수적인 것들은 성경 속에 말씀하시고 성경 속에 다 기록하셨어요 이미. То, что людям необходимо знать при жизни в этом мире,
Все это написано, изложено в Библии. 성경 기록이 완성된 이후에 더해야 될 계시는, 더 받아야 될 새로운 계시는 없다는 사실입니다. А это означает, что с того момента, как закончено написание Библии, нет необходимости новое откровение получать и добавлять что-то. 성경은 우리의 믿음에 분명한 울타리를 정해 두셨습니다. Потому что Библия в наших сердцах провела явную границу. 사도 바울은 말합니다. Апостол Павел говорит: 기록된 말씀밖에 넘어가지 말라. не выходите, не мудрствуйте сверх того, что написано. 그냥 말씀 아닙니다. Не просто слово, 기록된 말씀밖에 넘어가지 말라. сверх того, что написано. 마음에 들려주는 말씀이 아니고 Не слова, которые вы в сердце своем услышали. 새롭게 귀에 들려주는 말씀이 Не 아닙니다. новые слова, которые в уши вам нашептали. 중대한 것은 기록된 말씀이라고 분명하게 적혀 있습니다. Важность состоит в том, что написано четко, сверх того, что написано. 그래서 우리는 성경에 있는 그대로 내용을 전하려고 애를 써야 되는 И 거예요. поэтому мы должны усилия все прилагать для того, чтобы передавать слова так, как изложено в Библии. 그 울타리를 넘어가면 곁길로 가는 것이 되는 거예요. А если мы выйдем за пределы таких границ, то значит мы выходим уже на кривой путь. 우리가 모일 때마다 성경을 더욱더 공부하는 이유가 뭐예요? В чем причина того, что при каждом собрании мы еще больше изучаем Слово Божье? 하나님의 말씀을 올바로 분별하고 그 뜻을 따라서 살아가기 위함입니다. Это для того, чтобы мы, правильно понимая волю Божию, правильно понимая Слово Божие, поэтому жили. 그래서 우리는 무엇이 무슨 내용이 기록되어 있는가 주의할 필요가 있습니다. И поэтому есть необходимость нам быть внимательным к тому, о чем говорится здесь. 사도 바울도 이것을 힘썼습니다. И апостол Павел в этом также проявлял. 고린도후서 2장 17절입니다. Откроем второе послание к Коринфянам, 2 глава, 17 стих. Второе послание к Коринфянам, 2 глава, 17 고린도후서 2장 стих. 17절. Это 220 страница. Второе послание к Коринфянам, 2 глава, 17 стих, 220 страница. Читаем. «Ибо мы не повреждаем Слово Божие, как многие, но проповедуем искренно, как от Бога, пред Богом во Христе». 우리는 수다한 사람과 같이 하나님의 말씀을 혼잡하게 하지 않는다 그랬습니다. Мы не повреждаем Слово Божие, как многие. 자, 우리가 한 가지 알 수 있는 게 있지요. Есть одно, что мы из этих слов понимаем. 지금도 И сейчас, 교회의 역사 가운데에서도 и в истории церкви 많은 사람들이 하나님의 말씀을 혼잡하게 했다고 얘기합니다. эти слова говорят о том, что многие люди повреждали Слово Божие. 몇 사람이라고 돼 있는 게 아니잖아요. Ведь не сказано, что несколько человек. 수다한 사람들이 하나님의 말씀을 혼잡하게 했다. Сказано, что многие повреждали. 왜 성경이 어렵게 느껴질까요? Почему Библия кажется такой сложной? 많은 사람들이 순전하게 말씀하지 않고 혼잡하게 만들었기 때문입니다. Потому что многие люди не просто передают, а усложняя передают. 저희는 신학을 부정하진 않습니다. Мы всякие теологии не отвергаем. 그런데 이런저런 신학이라는 이름으로 말씀을 굉장히 어렵고 복잡하게 만들어버려요, 사람들이. Но люди, говоря, что это вот теологическое познание, и начинают к нему прибавлять еще что-то, и вот начинают передавать так, что усложняется это слово и становится непонятно. 순전한 하나님의 말씀에 사람의 생각들이 더해지고 빼지는 일이 역사 속에서 반복되어 왔던 겁니다. В истории человечества, в истории церкви, повторяясь, проходило то, что к чистому Слову Божьему они прибавляли еще другое что-то, то есть таким образом повреждая Слово. 그런데 사도 바울은 그렇지 Но 않았습니다. апостол Павел поступал не так. 순전함으로 하나님께 받은 것 같이 하나님 앞에서와 그리스도 안에서 말하노라 이렇게 돼 있죠. И поэтому он говорит, но проповедуем искренно, как от Бога, пред Богом во Христе. 받은 내용을 있는 그대로 전했던 겁니다. То есть то, что он принял, так он дословно и передавал. 성경은 목사의 책이 아닙니다. Библия – это не книга пастора. 누구나 순전한 마음으로 읽어보면 알 수 있도록 기록되어 있는 거예요. Написано так, что любой человек,
который с искренним сердцем читает, он может понять. 특별한 주석과 해석이 필요 없는 책입니다. Книга, которая не нуждается в особом каком-то толковании. 그래서 우리가 복음을 전하는 사역이 결실을 맺기 원한다면 Если мы желаем, чтобы наше благовествование приносило плоды, 성경에 기록된 주님의 말씀을 있는 그대로 전해야 될 겁니다. нам нужно то Слово Божье, которое в Библии изложено, передавать так, как есть. 이해를 돕기 위해서 설명은 필요하지요. Конечно, для того, чтобы понятнее было, необходимо рассказывать 그런데 понятнее. 설명을 할 때조차 주님의 말씀을 넘어가지 않도록 기록된 말씀을 넘어가지 않도록 각별히 주의를 기울여야 되는 겁니다. Но для того, чтобы при передаче слова каждому человеку было понятно, мы будем это преподносить для того, чтобы понятно было человеку, но надо сделать так, чтобы не выходили за пределы написанного. 사람의 말은 힘이 없습니다. Потому что слова человеческие, они не имеют силы. 성경은 그것은 마치 겨와 같다고 말했습니다. И Библия говорит, что они подобны мекине или шелухе. 그런데 하나님의 말씀은 밀과 같다 그랬습니다. А Слово Божие подобно чистому зерну. 우리는 밀을 먹지 결을 먹지는 않습니다. Мы же едим это зерно чистое, но не шелуху. 그래서 에레미야 성경에 보면은 나 여호와가 말하노라 몽사를 얻은 자는 몽사를 말할 것이요. И поэтому в книге Иеремии сказано, тот, кто видел сон, говори это как сон. 내 말을 받는 자는 성실히 내 말을 말할 것이요. А кто слышал слова мои, тот передает как мое слово. 내 말을 겨와 밀을 어떻게 비교할 수 있겠느냐? И Бог говорит, как можно сравнить мекину с пшеницей? 사람의 말과 하나님의 말씀은 비교 대상이 될 수 없습니다. То есть Слово Божие и слова человеческие, они не могут быть объектами сравнения. 하나님의 말씀은 절대적이고 Потому что Слово Божие непреложно. 우리는 기록된 말씀을 통해서 절대적인 하나님의 말씀을 대하고 있는 겁니다. И поэтому через написанное Слово Божие мы соприкасаемся со Словом Божьим, которое непреложно. 성경에 사람들이 더해야 될 생각은 없는 거예요. И нет ничего, никаких мыслей, которые должны бы люди прибавить к Слову Писания. 성경에 우리가 더해야 될 이론이나 사상이나 철학은 없는 겁니다. Нет никакой идеологии, никакой философии, которую надо бы добавить еще в Библию. 그리스도인은 이 사실에 분명하고 철저하게 서 있어야 됩니다. И христиане должны твердо стоять на этом, зная об этом. 예수님께서도 하나님께로부터 받은 것을 있는 그대로 말씀하셨습니다. И Иисус Христос передавал то, что от Бога слышал, точно так. 사도들은 예수님께로부터 받은 것을 말했습니다. А апостолы, то, что слышали от Иисуса Христа, говорили об этом. 이것은 하나님께로부터 받은 것을 있는 그대로 말했다는 뜻이죠. А это значит, что они передавали то, что Бог говорил. 성경 찾아봅시다. Давайте найдем подтверждение. 요한복음 12장 50절입니다. Благовестие от Иоанна, 12 глава, 50 стих. 요한복음 12장 50절. 12 глава, 50 стих, 118 страница. Благовестие от Иоанна, 12 глава, 50 стих, 118 страница. Читаем. «И я знаю, что заповедь его есть жизнь вечная. Итак, что я говорю, говорю, как сказал мне Отец». 그래서 나의 이르는 것은 내 아버지께서 내게 말씀하신 그대로 이르노라. Он говорит, итак, что я говорю, говорю, как сказал мне Отец. 우리가 말씀을 전할 때도 마찬가지입니다. То же самое, когда мы передаем Слово. 우리가 말하는 모든 내용의 기초는 근거는 성경입니다. Потому что все, о чем мы говорим, основано должно быть на Библии. 우리는 나는 이렇게 생각한다고 전하는 게 아닙니다. Мы передаем не о том, что я считаю. 목사가 어떻게 생각하느냐 하는 것은 덜 중요한 것에 속해요. Потому что то, что думает, что считает пастор, это менее важному относится. 무엇이 중요합니까? А что важнее? 우리는 어떻게 말해야 됩니까? Как мы должны говорить? 주 여호와의 말씀이 이러하시다. Слово Господа Иеговы таково. 예수님처럼 기록되었으되 Как Иисус сказал, написано. 듣든지 아니 듣든지 그들에게 이르기를 주 여호와의 말씀이 이러하시다 하라. И поэтому, хотят ли они слушать или нет, вы говорите,
Слово Божие говорит так. 그래서 우리는 복음도 성경에 기록된 대로 전해야 됩니다. И поэтому и благовествовать мы должны так, как написано в Библии. 그렇게 전해진 복음을 헛되이 믿지 않았을 때 구원을 얻게 되는 겁니다. И когда Евангелие, которое таким образом мы преподнесли, они не посчитали это тщетно и приняли это, тогда они получают спасение. 2절입니다. 본문 2절입니다. Основной текст, давайте обратимся к нему, 2 стих. 2 стих читаем. «Которыми спасаетесь, если преподанное удерживаете так, как я благовествовал вам, если только не тщетно уверовали». 내가 전한 그 말을 굳게 지키고 헛되이 믿지 않았다면 이로 말미암아서 구원을 얻으리라 그랬죠. И таким образом апостол Павел говорит, если я благовествовал вам, если только не тщетно уверовали. 하나님께 받은 그대로 복음을 전했을 때 반드시 구원 얻는 결과가 있다는 겁니다. То есть это означает, когда благую весть, которую приняли от Господа Бога, так как услышали это и передаете, тогда и происходит спасение. 이 세상에는 수많은 교회가 있습니다. В этом мире есть много церквей. 어떤 교회에 참여해야 되느냐? Какую церковь я должен ходить? 이것도 이 시대를 살아가면서 중요한 질문이 될 수 있습니다. И в наше время и это может быть важным вопросом. 가장 근본적인 게 뭐예요? Что является самым основным? 성경에 기록된 대로 복음을 전하는 겁니다. 첫 번째가. На первом месте должно быть передавать Слово Божие так, как написано в Писании. 그것이 하나님께로 나온 것이라면 Если это действительно от Бога, 어떤 결과가 나올까요? тогда каким будет результат? 헛되이 믿지 아니하였으면 이로 말미암아 구원을 얻으리라. Потому что если они нечетно уверовали, то они через это получают спасение. 구원받는 역사가 나타나도록 되어 있습니다. То есть дела спасения происходят. 그래서 주님께로부터 받은 그 순수한 복음을 믿음으로 구원을 받는 겁니다. Верою ту благую весть, которую приняли от Иисуса Христа, они получают спасение. 우리의 영원한 운명은 이 복음을 믿느냐 믿지 않느냐로 결정이 되는 거예요. И наша судьба вечности зависит от того, веруем мы эту благую весть или нет. 그래서 성경은 반복적으로 복음을 믿을 것을 강조하고 있습니다. По этой причине Библия, повторяясь, утверждает на том, чтобы веровали в это. 성경은 회개하고 복음을 믿어야 된다고 말합니다. Библия говорит, покайтесь и веруйте в Евангелие. 마가복음 1장에 예수님께서 처음으로 하신 말이 뭐죠? В благовестии от Марка 1 главе, что сказал Иисус Христос? 때가 찼고 하나님 나라가 가까웠으니 회개하고 복음을 믿으라. Он говорит о том, что время приблизилось, и поэтому покайтесь и веруйте. 그 복음을 믿을 때 성령이 오시는 겁니다. Когда мы веруем в эту благую весть, тогда Дух Святой входит в нас. 에베소서 1장 13절 기억하시죠? Вы помните послание к Ефесянам 1 главу 13 стих? 그 안에서 너희도 진리의 말씀 곧 구원의 복음을 듣고 그 안에서 또한 믿어 약속의 성령으로 인쳤느니라 인치심을 받았으니 이렇게 돼 있죠. В нем вы, услышав слова благовествования вашего спасения и уверовав, запечатлены обетованным Духом Святым. 이 복음을 믿음으로 말미암아 하나님의 아들로 탄생이 되는 겁니다. То есть через то, что мы эту благую весть услышали и уверовали, мы становимся чадами Божьими. 그리스도 예수 안에서 복음으로 내가 너희를 낳았다고 바울은 말합니다. Апостол Павел говорит, что в Иисусе Христе я родил вас через благовествование. 복음을 믿음으로 자녀로 탄생하는 거예요. То есть через веру в Евангелие мы становимся чадами. 이 말씀은 세례로 구원받는다, 하나님의 자녀가 된다는 말을 반대하고 있습니다. А эти слова противоречат мнению о том, что через водное крещение мы рождаемся свыше, то есть становимся чадами. 선행으로 말미암아서 하나님의 자녀가 된다는 말을 반대하고 И 있습니다. также противоречит тому, что через добрые дела мы становимся чадами Божьими. 오직 복음을 믿음으로 말미암아 구원 얻습니다. 하나님의 자녀가 되는 Только 겁니다. через веру, благую весть, мы становимся чадами Божьими. 그 복음을 믿는 순간에 성령이 내 안에 오시는 거예요. И в момент, когда мы веруем в эту благую весть, тогда Дух Святой входит в нас. 이것이 성경이 강조하는 내용입니다. Это то, о чем подчеркивает Библия. 그런데 복음을 헛되이 믿는 사람은 구원을 얻지 못합니다. Но те, кто тщетно верует, они не получат спасения. 놀랍게도 하나님을 믿는 사람 가운데 헛된 믿음도 있다고 얘기하고 있습니다. Удивительно, но
сказано о том, что среди верующих Бога есть те, которые тщетно веруют. 파손된 믿음도 있다고 말합니다. Есть вера, которая терпит крушение. 생명 없는 믿음도 있다고 말합니다. Есть вера, которая не имеет жизни. 더욱더 놀랍게 거짓된 믿음도 있다고 얘기합니다. Но еще больше удивительно то, что есть вера ложная. 이 모든 것은 참다운 믿음이 아니기 때문에 결코 구원받지 못합니다. И так как все эти перечисленные веры это не настоящая вера, и поэтому они не могут привести к спасению. 그래서 교회 가운데 속는 사람이 많이 있는 거예요. По этой причине в церквах очень много людей обманутых. 그래서 우리가 하나님과 함께 일하는 자로서 너희를 권하노니 하나님의 은혜를 헛되이 받지 말라고 바울은 말했습니다. И по этой причине апостол Павел и говорит, что так как мы передаем Евангелие, благовествуем вместе с Господом, и так как от Господа приняли, и поэтому не станьте теми, кто тщетно уверовал. 인생을 살다가 한 번은 이 복음을 들을 기회를 갖게 됩니다. Мы в своей жизни, живя в этом мире, мы однажды сталкиваемся с тем, что можем услышать благую весть. 하나님의 은혜가 내게 다가온 거죠. А это значит, благодать Божия пришла ко мне. 그 복음을 듣고 깨닫는 날이 있습니다. И есть день, когда мы услышали эту благую весть и уверовали. 깨닫는 때가 있다 그 말입니다. То есть тот момент, когда мы уверовали, поняли. 그래서 이 복음이 너희에게 이르매 너희가 듣고 참으로 하나님의 은혜를 깨달은 날부터 И поэтому сказано, что день, когда благая весть достигла вас и познали его, 너희 중에서와 같이 또한 온 천하에서도 열매를 맺어 자라는도다. и вы будете возрастать, как и во всем мире. 자, 우리가 생각해 볼 게 있어요. Есть одно, о чем мы должны 나는 задуматься. 복음을 믿고 구원을 받았다. Я уверовал в благую весть и получил спасение. 하나님 자녀가 되었다. Я стал чадом Божьим. 나는 천국에 갈 수 있다. Я теперь могу войти в Царство Божие. 여기서 그치면 이상한 거예요. Но если мы на этом остановимся, то это будет странно. 절반의 진실입니다. 그것은. Потому что это наполовину истина. 또한 온 천하에서도 열매를 맺어 자라는도다. Потому что сказано, и во всем мире мы возрастаем, принося плоды. 내가 인생을 사는 중에 삶 가운데 열매를 보기까지는 자신의 구원을 확신하지 마십시오. И поэтому, пока мы в своей жизни не увидели плоды, не будьте уверены в своем спасении. 그리스도인이 된다는 것은 То, что мы становимся христианами, 복음을 믿는다는 것은 то, что мы веруем в благую весть, 내 삶을 조금 좋은 쪽으로 개선한다, 바꾼다는 얘기가 아닙니다. это не означает, что мы свою жизнь немного в лучшую сторону изменили. 새로운 생명을 받아서 Мы получили новую жизнь. 완전히 새로운 삶을 산다는 얘기입니다. И теперь живем совершенно новой жизнью. 제가 한국 사람인데 Я кореец, гражданин Кореи, 러시아 사람이 되어버린 걸 얘기하는 거예요. и стал теперь россиянин. Вот о чем 완전히 я. 다른 법 아래서 살아가 То 버려요. есть теперь я живу по другому закону, 완전히 다른 사고방식과 совершенно по другим устоям. 완전히 다른 삶의 원리를 가지고 То 살아가는 есть 겁니다. принципы жизни уже совершенно другие стали. 거기까지 미치지 못한다면 Если мы не можем достигнуть до этой поры, 그건 구원받지 않은 겁니다. то это значит не имеем спасения. 얼마간 더욱더 도덕적인 사람이 되라고 성경은 얘기하고 있지 않습니다. Библия не говорит, что до какого-то момента будь более моральным человеком, нравственным. 인간의 본성은 악합니다. Человеческая сущность очень зла. 이 인간의 악한 본성, 뿌리 깊은 죄성은 하나님의 말씀에 결코 순종하지 않습니다. И эта сущность человеческая, которая есть зло, она в конце концов не может смириться, преклониться пред Богом. 그래서 복음을 믿음으로 말미암아서 우리에게 새로운 생명이 필요한 겁니다. И поэтому через веру благовествования нам необходима новая жизнь. 복음을 깨닫는다는 말이 있어요. Есть слова «познав благую весть». 그런데 우리가 무슨 마치 불교처럼 깨달음을 강조한다 이렇게 또 비방하는 사람이 있어요. Но есть люди, которые начинают говорить, что как в буддизме начинают, они утверждают о том, что надо осознать, понять. 자, 깨닫는다는 말이 도대체 무슨 Что 말이에요? это означает? Осознать, понять. 이 복음에 너희에게 이르면 너희가 참으로 하나님의 은혜를 깨달은 날부터 이렇게 돼 있는데 성경에 Потому что в Библии сказано, когда благая весть достигла вас, и когда вы познали, 그 특별한 말이 아니에요. это не особые какие-то слова. 올바로 안다 그 말입니다. Это 올바로 значит 안다. правильно знаете. 그걸 다른 말로 하면 믿는다 그 Иными 말이에요. словами, это значит
веровать. 믿음의 다른 표현에 불과한 겁니다. Это только другое обозначение слова вера. 어찌됐든 그 복음을 확실하게 올바르게 알았을 때, 믿었을 때 성령으로 말미암아서 자기 안에 확신은 생기는 겁니다. Как бы то ни было, но когда мы эту благую весть поняли и приняли, то есть поверили в это, тогда Дух Святой входит в нас. 사도 바울이 그래서 하나님의 사랑을 받은 형제들아 너희를 택하심을 아노라 이렇게 말했습니다. И апостол Павел сказал: возлюбленные братья, зная ваше призвание. 모인 무리 가운데 어떤 사람이 하나님의 자녀인가 바울은 안다고 얘기를 했습니다. Апостол Павел говорит, среди собравшихся в собрании, он знает, кто в действительности спасенный человек. 어떻게 알았을까? Как он мог знать? 이는 우리 복음이 말로만 너희에게 이른 것이 아니요. Он говорит, ибо благовествование наше было не только в слове. 복음이 말로만 이르렀다 무슨 말이죠? То, что только в слове было благовествование, что значит? 이론적으로 알고 있다 그 말입니다. Это значит, теоретически мы знаем. 예수 그리스도의 죽음과 부활로 우리를 구속했다는 것을 이론적으로 알고 있고 거기에 동의한다는 내용입니다. Это означает, что мы теоретически знаем о том, что Иисус Христос на кресте пролил кровь и совершил наше спасение. 성경은 우리에게 지적인 동의를 하라고 요구하지 않습니다. Но Библия не просит нас, чтобы мы согласились с тем, что произошло. 예수 그리스도의 복음을 지적으로 동의하고 자기 생각대로 살아간다면 А если мы, соглашаясь с тем, о чем говорит благая весть, мы живем все равно так, как мы хотим, 그 사람은 변화된 삶을 가지고 있지 않아요. такой человек не имеет обновленной жизни. 참으로 거듭난 사람은 구원받은 사람은 Тот, кто по-настоящему получил спасение, 인생관, 가치관, 세계관이 바뀌어버려요. у него мировоззрение и даже ценность жизни, вся это меняется. 모든 것을 보는 각도가 다릅니다. То есть он уже по-другому смотрит на все. 세상을 바라보는 생각의 기초 자체가 다른 거예요. Сама подоплека мысли его, мнение о мире уже меняется. 조금 바뀌는 게 아닙니다, Не 여러분. просто немного на чуть-чуть, 완전히 뒤집어지는 거예요. а совершенно кардинально меняется. 그래서 복음은 말로만 이르는 게 И 아닙니다. поэтому благовествование не только в слове. 오직 능력과 성령과 큰 확신으로 되었다 그랬습니다. И сказано, а силою и многими удостоверениями. 큰 확신으로 됐다. То есть многими удостоверениями. 확신은 자신이 갖는 거잖아요. А удостоверение мы же сами получаем. 그러니까 교회 가운데 미신이 또 한 가지 있어요. И поэтому в церкви есть такие мистические утверждения. 내가 하나님의 자녀가 되었다. Я стал чадом Божьим. 내가 천국의 소망을 가졌다. У меня надежда на Царствие Божье. 죽어봐야 안다고요? Когда умрешь, узнаешь. 미신입니다. Это как раз является мистификацией. 성경은 분명하게 능력과 성령과 큰 확신이라고 이렇게 얘기하고 있습니다. Потому что Библия четко говорит, что силою, словом, силою и Духом Святым. 내가 하나님의 자녀인 것을 분명하게 알지 못한다면, Если мы четко не можем знать о том, что я чадо 내가 Божье, 구원받은 것을 확실하게 알지 못한다면, если я не знаю точно, что я спасенный 내가 человек, 거듭난 것을 확실하게 알지 못한다면, если я не знаю, не уверен в том, что я рожден свыше, 그 교회의 회원일 수는 있지만 я могу быть членом этой церкви, 하나님의 자녀는 아닌 겁니다. но я не чадо Божье. 이 세상에 사는 동안 일정한 만큼 안전하겠죠. Конечно, пока я живу в этом мире, может быть, на какое-то время я могу быть безопасен. 하나님의 심판대 앞에 섰을 때는 상황이 완전히 다를 겁니다. Но когда я предстану пред судилище Божие, то тогда совсем поменяется все. 이 교회에 나오면은 다 하나님의 자녀지요. Если ходишь в эту церковь, то все это чадо Божие, 그것도 거짓말입니다. и это обман. 우리는 우리 중에 이뤄질 사람이 있는지 걱정해야 되고 근심해야 됩니다. И поэтому мы должны беспокоиться и быть озабоченными тем, нет ли среди нас тех, кто утрачен. 주님의 구원을 의심하라는 말이 아닙니다. Это не означает, чтобы мы сомневались в спасении совершенного. 하나님을 믿는다고 하는 사람들에게 성경은 경고합니다. Потому что Библия, обращаясь к тем, кто утверждает, что верует в Бога, предупреждает. 너희가 믿음에 있는가 너희 자신을 시험하고 확증하라고 말합니다. И говорит о том, чтобы испытывайте себя, исследуйте самих себя, верили вы стоите. 책임이 누구에게 있는 거예요? На ком ответственность? 다른 사람의 구원을 확증하라고 얘기한 게 아니에요. Не сказано же,
удостоверьтесь в спасении другого человека. 교회 안에 다른 사람이 구원을 받았느냐 안 받았느냐 질문하기보다 Чем задавать вопрос другому человеку, спасен ли ты или нет. 자신의 믿음을 하라 그랬습니다. 스스로. Исследуйте сами себя, самих, свою веру. 이것이 불분명하다면 해결해야 되는 거예요. А если в этом нет уверенности, то надо этот вопрос решить. 그 다음에 3절에 보면, 본문 3절에 보면, 그렇다면은 그 복음의 내용이 도대체 뭐냐? И в 3 стихе основного нашего текста, если в действительности так, то что же такое Евангелие? 고린도전서 15장 3절 4절입니다. 3-4 стихи давайте прочитаем. Читаем. «Ибо я первоначально преподал вам, что и сам принял, то есть, что Христос умер за грехи наши по Писанию, и что Он погребен был, и что воскрес в 3-й день по Писанию». 성경 전체를 요약하고 있습니다. То есть все это вкратце представляет всю Библию. 사도 바울은 예수 그리스도께로부터 무엇을 받았을까요? Что получил апостол Павел от Иисуса Христа? 복음을 받았습니다. Благую 이 весть. 복음이 도대체 뭐냐? А что такое благая весть? 성경대로 그리스도께서 우리 죄를 위해 죽으시고 장사 지낸 바 되었다. Он говорит, что Иисус Христос умер за грехи наши по Писанию 성경대로 사흘 만에 다시 살아났다. и был погребен и воскрес в 3-й день по Писанию. 이 성경의 핵심입니다. Это и есть самое важное, то есть ядро всей Библии. 이것이 복음입니다. Это и есть Евангелие. 그러니까 뭘 확인해야 돼요? Поэтому что должны мы проверить, удостовериться в чем? 성경대로 우리 죄 때문에 예수가 돌아가셨고 사흘 만에 성경대로 다시 부활한 것이 역사적인 사실이냐 아니냐를 따져야 되는 거예요. Мы должны рассматривать, действительно ли, историческое ли это событие, то, что по Писанию Иисус Христос умер и по Писанию воскрес. 막연하게 믿는 거 아니에요. Не просто так веровать. 내가 하나님 믿는다. Я верую в Бога. 하나님 뭘 믿냐고요? Во что вы верите в Бога? 내가 예수 믿는다고요. Я верую в Иисуса. 그러니까 예수 뭘 믿냐고요? А во что вы веруете? 믿는다면 뭔가 믿는 내용이 있을 거 아니에요. Если вы веруете, то должно быть содержание вашей веры. 하나님 믿는다, 예수님 믿는다는 사람은 수도 없이 맞는데 Потому что много людей, неисчислимое количество людей, которые утверждают, верую я в Бога, верую в Иисуса Христа. 주일 오전 아침에 전 세계적으로 수많은 사람들이 교회당에 모였을 겁니다. Во всем мире многие люди до обеденное время воскресное собираются в церквах. 믿는 내용이 뭐냐고요 도대체. Но каково содержание веры? 성경대로 우리 죄를 위해서 죽으시고 장사되었다가 성경대로 사흘 만에 다시 살아났다. 이게 복음입니다. Благая весть состоит в том, что Христос умер за грехи наши по Писанию, и что Он погребен был, и что воскрес в 3-й день по Писанию. 성경대로 우리 죄를 위해서 죽으시고 여기서 성경은 뭘 얘기하는 거예요? По Писанию. Что означает это Писание? 예수님이 구약 성경에 애언된 그대로 기록된 그대로 우리 죄를 위해서 십자가에서 피 흘리고 돌아가셨다는 사실입니다. Это значит, что Иисус Христос, как написано в книгах Ветхозаветных, Он точно так же умер и воскрес. 그리고 부활하심으로써 우리를 의롭다고 받아들여 주신 겁니다. И то, что Он воскрес, тем самым Он нас оправдал. 구약 성경 전체가 사실은 예수 그리스도 얘기를 하고 있는 И 겁니다. таким образом все ветхозаветные книги в общей сложности говорят об Иисусе Христе. 옛적의 선지자들로 여러 부분과 여러 모양으로 말씀하셨어요. И поэтому в древние времена изначально Бог издревле говорил многократно и многообразно через пророков. 이런 모든 것들은 그림자와 모형에 불과했습니다. А все это было подобно прообразу, то есть тени будущего. 이 모든 날 마지막에 아들로 우리에게 말씀하사 А ныне, в дни последние, через Сына говорит нам. 구약에 나타난 예수님 이야기는 그림자였지만 То, что говорилось в ветхозаветных книгах об Иисусе Христе, это было все тени будущего. 실체인 예수 그리스도가 오신 거예요, 이 세상에. Но в этот мир пришел настоящий Иисус Христос. 그래서 우리 죄를 담당하시고 십자가에서 피 흘리고 돌아가심으로써 우리 죄를 단번에 영원히 용서했다고 말합니다, 성경은. И на кресте, неся наш крест, неся наши грехи, Он на кресте пролил всю свою кровь и умер. 그것이 틀림없는 역사적인 사실이라는 것을 증거하는 것이 부활인 겁니다.
И то, что это действительно исторический факт, историческое событие, доказывает воскресение. 그래서 사도들은 죄 사함과 의롭다 하심을 전한 거예요. И поэтому апостолы передавали о том, что Иисус Христос действительно совершил наше спасение. 이것이 사도들이 전했던 내용입니다. Это и есть содержание того, о чем благовествовали апостолы. 확인해 봅시다. Давайте проверим. 사도행전 13장 Деяние, 13 глава. 38절 39절입니다. 13 глава, 38 и 39 стихи. Это 147 страница. 38 и 39 стихи 13 главы книги Деяний. 147 страница. Читаем. Итак, да будет известно вам, мужи-братья, что ради Него возвещается вам прощение грехов, и во всем, в чем вы не могли оправдаться законом Моисеевым, оправдывается им всякий верующий. 이 사람 예수 그리스도를 힘입어 죄 사함을 얻는다 그랬습니다. Здесь сказано, что через веру в Иисуса Христа мы прощение грехов получаем. 이 사람 예수 그리스도를 힘입어서 믿는 자마다 의롭다 하심을 얻는다 그랬습니다. И оправдывается им всякий верующий. 그래서 우리가 구원의 핵심적인 내용은 회개와 신앙으로 이루어져 있습니다. И таким образом самым важным ядром благовествования является покаяние и вера в Него. 죄 사함과 의롭다 하심입니다. И также прощение грехов и оправдание. 하나님 앞에서 우리를 의롭다고 인정해 주시는 거예요. И Бог нас признает праведниками. 사도행전 20장입니다. Деяние 20 главу откроем. 사도행전 20장 20 глава Деяния, 21절입니다. 21 стих. 21 стих. Это 157 страница. Деяние 20 глава, 21 стих, 157 страница. Читаем. «Возвещая иудеям и еленам покаяние пред Богом и веру в Господа нашего Иисуса Христа». 사람 편에서는 하나님께 대한 회개가 필요합니다. Со стороны человека необходимо покаяние пред Богом. 예수 그리스도에 대한 믿음이 필요합니다. Необходима вера в Иисуса Христа. 하나님 앞에서 내가 죄인으로 태어나서 일평생 범죄하고 살았다는 사실 인정할 필요가 있습니다. Есть необходимость признаться в том, что родившись в этом мире грешником, всю свою жизнь жил греша. 죄를 인정하고 하나님 편으로 돌아서는 것이 회개입니다. То есть покаяние это означает признать свои грехи и предстать пред Господом. 사람이 자기의 죄를 깨달을 때 자기 힘으로 어찌할 수 없다는 거 알지요? Когда человек осознает свои грехи, он понимает, что он ничего не может с ними сделать. 죄에서 해방될 수 없다는 사실을 То 깨닫습니다. есть он осознает, что он не может освободиться от этих грехов. 하나님 불쌍히 여기옵소서 나는 죄인이로소이다. И поэтому он просит: Боже, будь милостив ко мне, грешник. 하나님께로 돌아섰을 때 보이는 분이 예수 그리스도의 십자가인 거예요. И когда мы обращаемся к Господу Богу, тот, кого мы видим, это Иисус Христос и крест Его. 그 십자가에서 흘리신 그 피가 내 죄를 단번에 영원히 용서했다는 사실을 받아들일 수 있도록 돼 있는 겁니다. И тогда мы можем принять, что кровь, пролитая Иисусом Христом на кресте, она может однажды и навеки очистить нас. 그래서 우리가 복음을 전할 때 주의해야 될 게 있어요. И когда мы благовествуем, нам надо быть осторожными. 예수 그리스도의 십자가에 대해서는 자꾸 얘기를 하는데 О кресте Иисуса Христа мы говорим вновь и вновь. 예수 그리스도의 십자가를 믿음으로 받아들일 수 있기 위한 전제가 뭐예요? Но что является тем, что помогает нам поверить то, что крест Иисуса Христа необходимость нам? 사람이 어떠한 하나님 앞에서 어떠한 죄인인가를 철저하게 알도록 도와주는 일이 전제가 돼야 됩니다. Это то, чтобы мы помогли человеку понять, осознать, что он пред Богом грешник. 우리 시대에 가짜 믿음이 있어요. В наше время есть ложная вера. 회개 없는 믿음입니다. 회개 Вера 없는 без 믿음. покаяния. 하나님 앞에서 죄인 돼본 적이 없는 거예요. 한 번도. Человек ни разу пред Богом не чувствовал себя грешным. 그런데 예수 그리스도의 십자가를 얘기를 해줬어요. Но ему рассказали о кресте Иисуса 죄가 다 Христа. 용서됐다고 얘기합니다. И 영원히. сказано, что навеки прощены все грехи. 그런 복음은 다른 복음입니다. Такое благовествование – это иное благовествование. 인간이 얼마나 처참하게 철저하게 죄인인가 하는 것들을 분명하게 밝혀야 됩니다. 성경을 통해서. Через Библию мы должны четко показать,
насколько грешен человек. 그러니까 영접 기도로 거듭난다, 구원받는다 거짓말이에요. И поэтому утверждение о том, что через молитву призыва, принятие Господа получаешь спасение, это обман. 미국과 한국 기독교의 유행입니다. 개신교 유행. А это как раз модная тенденция в христианстве, которая процветает в Америке и в Корее. 예수 그리스도가 내 죄를 단번에 영원히 용서했다는 것을 믿는다고 기도할 때 구원받는다고요? От того, что мы верим в то, что молимся и говорим, я верую в то, что кровь Иисуса Христа, однажды пролитая, навеки очистила все мои грехи, получается спасение, это отличается от того, о чем говорит Библия. 어떤 영접 기도로도 구원받지 않습니다, 사람은. Человек никакой молитвы призыва не может получить спасение. 너무나 많은 교회 가운데서 그게 유행이에요, 유행. Но слишком много церквей вот такое вот принимают, и это считается модным. 내가 믿기로 결심하면 믿어집니까? Если я принял решение уверовать, уверуете? 나는 러시아 사람이다. Я россиянин. 나는 러시아 사람이다. Я россиянин. 제가 확실하게 저 믿습니다. Я верю твердо, что я россиянин. 열심히 믿습니다. Я усиленно верую в это. 제가 러시아 사람입니까? Я россиянин? 아니에요. Нет. 그래 영접 기도합시다 또. А давайте еще вместе помолимся молитвой. 하나님 은혜로 저를 러시아 사람으로 바꿔 주시옵소서. Бог, по благодати своей, соверши так, чтобы я стал россиянином. 제가 오늘부터 러시아 사람인 것을 믿습니다. Я верю, что с сегодняшнего дня я россиянин. 자기 생각이에요. Это мои мысли. 머릿속에서만 왔다 갔다 하고 있는 То 거예요, есть 이게. это мысли, которые только в моем сознании бродят туда-сюда. 이론에 불과하다 그 말입니다. Это только теория. 오직 주님의 복음으로 거듭나는 성령의 역사라고 얘기했습니다. Потому что сказано только через действие Духа Святого. 그래서 복음이 있는가 하면 다른 복음도 있다고 성경은 강조합니다. А Библия говорит, что если есть благая весть, то есть и иное благовествие. 다른 복음 받아들이면 멸망입니다. А если мы примем это иное благовествие, то погибель ждет. 만일 누가 가서 우리의 전파하지 아니한 다른 예수를 전파하거나 너희의 받지 아니한 다른 영을 받거나 너희의 받지 아니한 다른 복음을 받게 할 때는 너희가 잘 용납하는구나. И сказано, если кто-то передает вам иного Иисуса Христа, иное благовествование, то, о чем мы не говорили и о чем не проповедано нами. 성경은 다른 복음을 전한 사람이 있다고 말했습니다. Библия говорит, что есть те, которые передают иное благовествие. 갈라디아서 1장에 그렇게 되어 있습니다. Галатам 1 главе сказано, 다른 복음은 없나니 нет иного благовествия. 다만 어떤 사람들이 너희를 요란케 하여 그리스도의 복음을 변케 하려 함이라. Только другие, используя благовествование, сделали так, чтобы переиначить, повредить благовествование Иисуса Христа. 그러나 우리나 혹 하늘로부터 온 천사라도 우리가 너희가 전한 복음 외에 다른 것을 전하면 저주를 받을지어다. Но если мы или даже ангелы придут и будут передавать иное благовествование, анафема им. 다른 복음 전하면 저주입니다. 영원한 멸망입니다. Если иное благовествование мы передаем, то вечное проклятие. 성경에 기록된 복음이어야 됩니다. Необходимо, чтобы благовествование было тем, который передает Библия. 미국의 유명한 신학자이고 목사인 볼드윈 박사라는 사람이 있는데 Есть один известный проповедник, евангелист и также профессор в Америке, Болдвин. 그 사람이 이렇게 기록했어요. Он так написал. 나는 20대에 여러 가지 철학과 사상과 종교를 공부했다. Я в 20-летнем возрасте изучал разные философские науки и религии. 이런 사상들에 비해서 성경에 기록된 복음은 너무나 단순하다고 생각이 되었다. И изучив все это, я посчитал, благая весть, которая передана в Библии, она слишком проста. 근데 30대가 돼서 인생을 살아봤어요. Но в 30-летнем возрасте он пожил немного. 자기가 추구하는 철학과 종교들이 자기 인생의 문제에서 대답을 하지 못한다는 걸 알게 된 겁니다. Он понял, всякая философия, все знания религиозные, которые он получил, они не могут рассказать ему о цели своей жизни, о предназначении. 그때부터 복음이 깊이 있게 자기에게 다가오기 시작했어요. И с этого момента благая весть стала к ему открываться. 40대 인생의 스트레스와 삶의 모든 문제와 부딪혔습니다. 싸웠습니다. А в 40-летнем возрасте в жизни его произошло стрессовое состояние, и поэтому у него ничего не оставалось. 그때 복음이 자기에게 능력으로 다가왔다고 И в 고백합니다. этот момент как раз
открылось ему благовестие. 50대가 됐어요. Стало 50 лет ему. 자기가 50년 동안 힘들여서 쌓아온 그 모든 것들이 허무하게 느껴지는 겁니다. И в этом возрасте он понял, все, на что он усилия предлагал, и с чем боролся, сражался, все это 도대체 인생의 напрасно. 의미가 뭐냐? То есть, в чем смысл жизни? 나는 무엇을 위해서 살고 있는가? Для чего я жил? 이런 질문들이 생기기 시작했어요. Вот такие вот вопросы стали возникать у 그때 него. 단순한 복음이 소중한 것으로 바뀌어진 겁니다. И в этот момент, казавшееся простой Евангелие, стало важным. 그 볼드윈 박사가 60대가 됐어요. И вот 60-летнего возраста он достиг. 주변을 돌아보니까 친구들이 하나씩 둘씩 세상을 떠나갑니다. И увидел, что рядом находившиеся его друзья один за другим покинули этот мир. 이때 내가 붙들 수 있는 것이 무엇인가? И в этот момент он подумал, за что я могу 그 ухватиться? 사람에게 60대의 복음은 유일한 것이 됐습니다. 유일한 것. И вот в 60-летнем возрасте благая весть, которая казалась такой простой, она стала единственной. 복음은 더 необходимой. 이상 단순한 것이 아니었고 И теперь для него благая весть была не простой, 더 이상 심오한 것도 아니었고 не была такой 깊이 вот 있는 것도 아니고. углубленной, 더 이상 위대한 것도 и 아니었어요. не была она слишком великой. 죽음을 앞두고 그에게 복음은 유일한 것이 됐어요. 유일한 것. Перед часом смертным благая весть стала для него единственной. 저는 개인적으로 기독교라고 불리우는 것을 좋아하지 않습니다. Я лично не люблю, когда называют вот христианство. 무서운 함정이 들어있어요. 그 말 속에. Потому что в этом слове есть очень страшное 기독교, христианство, 불교, буддизм, 이슬람교 мусульманство. 마치 기독교라고 표현했을 때 여러 가지 종교 중에서 어느 하나라는 이런 인상을 줍니다. Простите, я неправильно сказала, не христианство, а религия. Когда вот говорится религия, то под этим обозначается не только христианские, но другие также вероисповедания. 그래서 유일한 진리입니다. А это только единственная истина. 우리는 유일한 진리를 믿고 있는 거예요. Мы верим именно в единственную истину. 그 유일한 진리의 핵심이 바로 복음이라고 성경은 얘기합니다. А Библия говорит, что ядром этой единственной истины является благая 왜 весть. 예수 그리스도만 유일한 진리냐 이 말이에요. Но почему тогда Иисус Христос, только Иисус Христос единственная истина? 왜 예수 그리스도가 유일한 진리입니까? Почему Иисус Христос единственная истина? 여러분은 뭐라고 대답하실 거예요? Как вы на это ответите? 왜 예수가 유일한 진리인가? Почему Иисус Христос единственная истина? 누군가 그렇게 물을 수 있겠죠? Кто-то может задать такой вопрос? 바울은 뭐라고 대답할까요? Как вы думаете, что на это ответит Павел? 답을 붙들고 고민하지 마세요. Вы же держите ответ. Не надо размышлять очень 성경은 много. 뭐라고 얘기하는 거예요? Что говорит Библия по этому поводу? 오직 예수 그리스도께서만 죽음에서 부활하셨기 때문이다. Потому что только Иисус Христос воскрес из мертвых. 오직 예수 그리스도께서만 죽음에서 부활하셨기 때문입니다. 다른 이유가 Только 없어요. Иисус Христос воскрес из мертвых, поэтому нет другой причины. 자, 숲속에서 길을 잃었습니다. Вы в лесу заблудились. 마치 우리는 숲속에서 길을 잃은 사람과 같아요. И мы подобны тем, кто заблудился в лесу. 바쁘게 살아가다 보면 내가 무엇을 위해서 사는지조차 몰라요. Мы живем, так спешим, что не знаем, для чего мы живем. 돈을 쫓아 살아가고 Мы бежим за деньгами. 시간에 바빠서 쫓기고 Мы из-за того, что времени не хватает, тоже 정신없이 бежим. 삽니다. Мы живем прямо не имея возможности даже думать. 정신없이 살면 큰일 나는 Если 거예요. мы не думая, не размышляя живем, то это беда. 현대인들은 숲속에서 완전히 길을 잃어버렸어요. И современники, они в лесу совершенно заблудились. 무엇이 옳은가에 대해서 생각하지 않습니다. Они не задумываются о том, что правильно, 무엇이 내 마음에 드는가? а думают о том, что мне по нраву. 이런 사고방식 속에 젖어 있어요. Вот они погружены в таких вот мыслях. 내게 좋은 것이 선이라고 생각합니다. Или считают, что то, что мне полезно, это и есть добро. 내게 좋은 그것이 옳은가 그른가에 대해서 생각하지 않아버려요. Но при этом не задумываются над тем, то, что мне нравится, это добро или зло. 숲속에서 길을 잃었을 때 여러분은 죽은 사람에게 묻겠습니까? 살아있는 사람에게 묻겠습니까? Если вы заблудились в лесу, кого вы будете спрашивать, живого человека или мертвого?
누구한테 묻겠어요? У кого вы спросите? 당연히 살아있는 사람한테 묻지요. Конечно, естественно, у живого человека спросите. 인생의 모든 문제를 누구에게 묻겠습니까? И все проблемы, вопросы жизненные, у кого вы спросите о них? 죽었다가 다시 사신 분한테 물어야지요. Надо спросить у того, кто умер и воскрес. 인도 한 선교사에게 이슬람 교도 한 사람이 와서 물어봤어요. Одному индийскому миссионеру, который в Индии благовествовал, пришел исламист, мусульманин и спросил. 저기 메디아에 가면 지금도 우리가 믿는 바 마호멧의 무덤이 있는데 В Мединах до сих пор есть могила на Мухаммеда, которому мы веруем, поклоняемся. 당신들의 예수는 왜 빈 무덤만 남아 있습니까? Но почему же у Иисуса Христа, которому вы веруете, его могила пуста? 왜 빈 무덤만 있는 거예요? Почему только пустая могила у него? 부활하셨기 때문입니다. Потому что он воскрес. 기독교가 우리가 믿는 유일한 이 진리가 다른 모든 종교와 다른 근본적인 것이 바로 다시 살아나신 예수 그리스도입니다. И то, что отличает от всяких религий христианства, это и есть то, что Иисус Христос, которому мы веруем, Он воскресший Иисус. 이 예수 그리스도의 부활을 목격한 증인이 있다고 기록하고 있습니다. И сказано, что есть свидетели, которые видели это воскресение, воскресшего 5절에서 Иисуса Христа. 11절입니다. И давайте с 5 по 11 стихи прочитаем нашего основного текста, стихи с 5 по 11 читаем. «И что явился Кифе, потом 12, потом явился более, нежели 500 братьев в одно время, из которых большая часть до ныне в живых, а некоторые и почили. Потом явился Иакову, также всем апостолам, а после всех явился и мне, как некоему извергу. Ибо я наименьший из апостолов и недостоин называться апостолом, потому что гнал Церковь Божию. Но благодатью Божией есть то, что есть, и благодать его во мне не была тщетна, но я более всех их потрудился, не я, впрочем, а благодать Божия, которая со мною. Итак, я ли, они ли, мы так проповедуем, и вы так уверовали». 사건에서 증인이 한 사람만 있어도 효과가 있는 겁니다. Когда происходит какое-то событие, и если есть хоть один свидетель, это уже польза кому-то. 예수 그리스도의 부활에 대해서는 게바 베드로가 증인입니다. А в воскресении Иисуса Христа есть свидетель Кифа, Петр. 그다음에 500여 형제가 И затем более 500 братьев. 그다음에 예수의 동생 야고보. И затем младший брат Иисуса Христа Иаков. 그다음에 바울입니다. А затем апостол Павел. 여기 있는 사람만 해도 몇이에요? Даже если сосчитать всех тех, кто здесь перечислен, сколько человек? 514명의 증인이 있네요. Уже, значит, получается 514 человек. 증인이 514명입니다. То есть 514 человек свидетелей. 이거 역사적인 사실일까요? Действительность это историческая? 이거 유일한 진리 맞습니까, 여러분? Это действительно единственная истина? 재판장에서 514명이 증인을 섰습니다. Представим себе, что на суд явились 514 свидетелей. 똑같은 증언을 합니다. И они свидетельствуют все одинаково. 이건 의심의 여지가 없는 거예요. Тогда в таком случае нет никаких сомнений. Так? 이 예수 그리스도의 부활은 절대로 파기할 수 있는 유일무이하고 역사적인 분명한 사실이다 그 말입니다. А это значит, что воскресение Иисуса Христа это исторический факт и событие, которое действительно есть свидетель. 그런데 당시 초대교회 당시 어떤 문제가 벌어진 거예요? Но во времена ранних церквей что происходило? 12절입니다. 12 стих читаем. 왜 이 내용을 바울이 고린도전서 15장에 부활에 대해서 썼는가 이유가 나와 있어요. Есть причина, по которой апостол Павел написал об этом. 12 стих читаем. «Если же о Христе проповедуется, что Он воскрес из мертвых, то как некоторые из вас говорят, что нет воскресения мертвых?» 어떤 사람들이 죽은 자 가운데서 다시 사는 일이 없다고 말하기 시작한 겁니다. Появились некоторые, которые стали утверждать, нет воскресения из мертвых. 부활을 부인하는 사람들이 생긴 То 거예요. есть появились те, которые стали отвергать воскресение. 그것이 틀렸다는 것을 알리기 위해서 이 15장을 쓴 겁니다. И для того, чтобы показать, что они и правы, апостол Павел написал 15 главу. 어떤 사람은 이렇게 말합니다.
Некоторые говорят так. 그리스도의 부활이 역사적인 사실이든 역사적인 사실이 아니든 문제될 게 없다. Смерть и воскресение Иисуса Христа – это исторический факт или нет, не имеет никакого значения. 그 믿는 게 중요하지 않느냐? Веровать в это, в этом не важность. 잘못된 주장입니다. Это неправильное утверждение. 당신 결혼 상대가 사람이든 개든 상관이 없다고 말하는 거예요. Это же утверждение подобно тому, что ты утверждаешь, что я жених, а моя невеста человек или же собака, мне все равно. 그 상대를 인간이라고 믿는 게 중요한 거야. А важно, чтобы я верил, что это не собака, а человек. 완전히 엉터리잖아요. Это же вообще несуразность. Да? 무슨 역사적인 사실이냐 아니냐가 왜 안 중요해요? 굉장히 Почему не 중요합니다. важно, историческое событие, факт это или нет? 그리스도가 부활하지 않았다면 이 책은 쓰여지지 않았을 거예요. Потому что если бы Христос не воскрес, то эта бы книга не была написана. 마태, 마가, 누가 복음 자체가 기록되지 않았을 거라고요. Тогда не было бы написано три Евангелия, благовествование от Матфея, от Марка и от Луки. 그 당시에 유대인들도 예수 그리스도 안 믿는 예수를 안 믿는 사람들도 부활에 대한 이 내용에 대해서 반대를 제기하지 않았어요. Потому что в то время даже неверующие среди иудеев, они не отвергали воскресенье. 백수십 년 동안 자유주의 신학도 다 이것을 증명해내지 못했어요. Даже более 100 лет существовавшие либералисты, они не могли это все доказать. 500명 이상의 제자가 보고 증거했단 말이에요. Потому что более 500 свидетелей было. 이거 환상이 아닙니다. Это не видение. 그래서 예수님을 구원의 주로 믿는 것은 생명이 걸려 있는 문제예요. И веровать в Иисуса Христа как Господа, от этого зависит жизнь. 베드로의 설교로 수천 명이 구원을 얻었습니다. Потому что через благовествование апостола Павла несколько тысяч человек получили спасение. 주님이 죽으셨고 부활했던 그곳에서 수천 명이 구원을 받았어요. В том месте, где Иисус Христос умер и воскрес, многие люди получили спасение. 역사 속에서 또 수많은 사람들이 뒤를 이어서 구원을 받았습니다. И после этого многие люди в истории человечества получили спасение. 부활이 거짓이라면 이 사실을 어떻게 증명할 거예요? А если воскресение это неправда, то как могли бы они об этом свидетельствовать? 예수님이 십자가에 달리실 때 제자들은 모두가 도망갔습니다. Когда Иисус Христос 사도 요한을 стоял 제외하고. на кресте, то кроме апостола Иоанна, остальные все ученики разбежались. 베드로는 3번이나 주를 부인했습니다. Апостол Петр трижды отрекался от Иисуса Христа. 그런데 사흘 뒤에 Но на третий день 이 겁 많은 사람들이 все боязливые такие, 평생을 자기 목숨을 걸고 они теперь, не щадя своей жизни, 예수님의 죽음과 부활을 전했습니다. благовествовали о смерти и воскресении Иисуса Христа. 순교했습니다. Они даже отдали свои жизни на это. 그들은 3년 반 동안 가장 가까이서 예수 그리스도를 지켜봤습니다. Они 3,5 года ближе всех были к Иисусу Христу и видели. 어떻게 이 부활이 거짓이라면 이 사람들이 목숨을 내놓을 수 있냐 그 말이에요. Как же так? Если бы это было бы неправдой, как они могли отдать за это свои жизни? 어떤 사람들이 예수 시체를 가져갔다는 소문이 있었습니다 당시에. И было в то время вести о том, что слухи о том, что кто-то тело Иисуса Христа украл. 대적자들이 예수님의 시체를 훔쳐갈 필요가 없었어요. Противникам ни к чему было красть тело Христова. 시체를 대적자들이 훔쳐갔다면 А если бы противники украли бы, 부활했다고 말할 때 예수님 시체 내놓으면 끝나는 거예요. спор бы закончился на том, если кто-то стал бы утверждать, что Иисус Христос воскрес, они бы представили бы, вот тело Иисуса Христа. 제자들이 훔쳐갔다면 어떨까요? А если бы ученики украли? 부활이 거짓말인데 그것 때문에 목숨을 내걸고 죽었을까요? Неужели воскресение это обман, а они за этот обман отдавали бы свои жизни? 그것도 거짓말입니다. И это 있을 수 없는 일이에요. невозможно поверить в это, так? 예수 부활이 없다면 어떻게 되겠습니까? А если нет воскресения, то что? 예수님이 부활하지 않았겠죠, 당연히. Тогда бы Иисус Христос не воскрес бы. 예수님이 부활하신 중요한 이유가 뭐예요? В чем важность того, что Иисус Христос воскрес? 인생은 한 번 살다 죽으면 끝나는 것이 아니고 Жизнь не заканчивается на том, что мы однажды прожили и умерли. 영원한 내세가 있습니다.
Но есть потусторонний мир вечный. 우리도 부활하기 때문에 예수님이 먼저 부활하신 거예요. Так как и мы воскреснем, и поэтому Иисус Христос первым воскрес. 그래서 본문 13절에 만일 죽은 자의 부활이 없으면 그리스도도 같이 살지 못하셨으리라. И по этой причине в 13 стихе 15 главы сказано: а если Христос не воскрес, простите, если нет воскресения мертвых, то и Христос не воскрес. 바울 사도와 일꾼들이 전하는 메시지가 전부 거짓이 되는 거예요. 부활이 없다면. А если нет воскресения, то благая весть, которую передавал апостол Павел и все соратники его, это было бы обман. 부활을 믿고 증거를 받아들인 사람의 믿음도 전부 다 가짜입니다. И тогда те, кто уверовали в воскресение и приняли эту благую весть, их вера тоже была бы вся неправильной. 부활이 없다면 우리 죄도 용서된 게 아닙니다. А если нет воскресения, и наши грехи не прощены, 믿음도 헛것이 되는 거예요. и вера наша тщетна. 그리고 지금까지 예수를 믿고 죽은 사람, 순교한 사람도 다 망한 거예요. И те люди, которые ради Иисуса Христа отдали свои жизни, все это было напрасно. 우리는 소망으로 구원을 얻었습니다. А мы надеждой получили спасение. 부활이 없다면 소망도 없는 거고. А если нет воскресения, нет и надежды. 다만 이 세상뿐이라면 우리가 제일 불쌍한 사람이 되는 거예요. Если этот мир все, то тогда мы самые несчастные. 19절 읽어보시죠. Давайте прочитаем 19 стих. Читаем 19 стих. И если мы в этой только жизни надеемся на Христа, то мы несчастнее всех человеков. 부활이 없다면 Если нет воскресения, 세례 받을 필요도 없는 거고 не нужно проходить водное крещение. 용감하게 담대하게 복음을 전할 필요도 없는 거고 Нет надобности нам так мужественно идти и благовествовать. 자기 생각에 좋은 대로 살면 돼요. Достаточно только жить, как нам хочется. 부활이 없다면 Если нет 이 воскресения, 세상의 사람들이 현명한 선택을 하게 되는 거예요. то люди этого мира, они делают самый лучший выбор. 영국에 대법원장이었던 달링이라는 사람이 있었는데 다링견이라는 사람이 있었는데요. Был в Англии такой человек, как Дарлин. 이 성경에 나타난 기독교의 진실성에 대해서 이거를 재판을 해보자. И он решил, давайте посудимся насчет того, что написано в Библии, правда это или нет. 특별히 부활에 대해서 한번 재판을 해보자. Особенности о воскресении. 우리는 부활을 믿어야 되기 때문에 믿는 게 아니에요. Мы веруем не от того, что надо веровать в воскресенье. 그것이 역사적인 사실이기 때문에 믿는 겁니다. Мы верим, потому что это исторический факт. 어떤 판사가 재판을 해봅니다. И один судья начал суд. 그러면은요 모든 증거가 너무나 확실하기 때문에 Но так как вся доказательная база слишком точная, 역사적인 증거, исторические факты 물리적인 증거, и также и научные, 여러 가지 증거들을 통해서 многие такие вот доказательные базы. 예수 그리스도의 부활 자체는 사실로 재판이 날 수밖에 없다는 거예요. Только будет твердить, что воскресение Иисуса Христа это действительно. 사람들은 생각해 보지 않습니다. Люди не размышляют. 생각한다는 건 굉장히 중요한 거예요. Но размышлять это очень важно. 자, 그리고 성경은 부활의 증거도 말하고 있습니다. И Библия также говорит 부활의 순서도. о том, к порядке воскресения. 자, 거기 고린도전서 15장 15 глава 1 послания к Коринфянам 20절에서 23절입니다. с 20 по 23 стихи. С 20 по 23 стихи читаем. «Но Христос воскрес из мертвых, первенец из умерших. Ибо как смерть через человека, так через человека и воскресение мертвых. Как в Адаме все умирают, так во Христе все оживут. Каждый в своем порядке. Первенец Христос, потом Христовы, пришествие Его». 부활의 첫 열매, 첫 번째 부활하신 분은 예수 그리스도입니다. Первенец это Иисус Христос. 23절에 그 다음은 어떻게 되죠? А в 23 стихе что сказано? Что 그리스도 будет 강림하실 때 그에게 붙은 자요 그랬습니다. сказано, что первенец Христос, потом Христовы, пришествие Его. 교회입니다, 교회. То есть церковь. 그에게 붙은 자요. То есть те, которые находятся в нем. 구원받은 사람들이 그 다음입니다. То есть получившие спасение Христовы, получившие спасение потом.
주님이 재림하실 때입니다. когда придет Господь. 그 후에는 나중이다 그랬어요. А затем конец. 천년 뒤에 모든 거듭나지 않은 사람의 부활이 있습니다. После 1000 лет, после того, как воскреснут в Христовы, через 1000 лет воскреснут и 자, остальные. 보세요. 예수님의 부활, Первое – это воскресение Иисуса Христа. 재림하실 때 성도의 부활, И когда придет во второй раз Иисус, то воскресение святых, то есть христиан. 그리고 마지막에 그 믿지 않는 사람들의 부활입니다. И последнее – это воскресение неверующих людей. 심판의 부활입니다. 심판의 부활. Это воскресение для суда. 그리스도인들은 생명의 부활로 나아갈 겁니다. А христиане, они воскресение – жизнь. 그래서 성경은 분명히 의인과 악인의 부활이 있을 거라고 밝히고 있습니다. И Библия четко говорит, что есть воскресение праведников и воскресение нечестивцев. 사람들은 또 궁금한 거예요. Тогда люди опять начинают думать. 35절 읽어보죠. Давайте прочитаем 35 стих. 35 стих читаем. Но скажет кто-нибудь, как воскреснут мертвые и в каком теле придут? 죽은 자들이 어떻게 다시 살고 어떤 몸으로 오느냐 하리라. То есть, как воскреснут и в каком теле придут? 성경은 자세하게 말하고 있지 않습니다. Библия об этом четко не говорит. 그런데 씨를 예로 들었습니다. Но приводит пример зерна. семени. 모든 식물에는 씨가 있는데 Каждое растение имеет семя свое. 이 씨는 왜 씨를 통해서 싹이 나고 나무가 자라게 하셨느냐? Почему же Бог устроил все так, что семя, оно сеется, и затем из него прорастает зелень? 여러 가지 이유 중에 한 가지가 뭐예요? Из разных причин, что является важным. 부활 때 어떤 몸으로 나올 것인가를 설명하기 위한 겁니다. Для того, чтобы нам рассказать в воскресенье, в каком теле мы придем. 우리가 씨를 뿌리는 겁니다. 씨를. Мы сеем. 그럼 씨가 죽어요. Семя умирает. 거기에서 싹이 나고 나무가 자라는 И 거잖아요. оттуда росточек выбивается, и потом вырастает дерево. 씨하고는 완전히 다른 모습으로 다시 То 태어나는 есть 겁니다. она не имеет никакого сходства с семечком, которое мы посеяли. Так? 그래서 이걸 설명하기 어렵습니다. Поэтому это объяснить очень сложно. 자, 그래서 42절부터 이렇게 얘기하고 있습니다. И 42 стих поэтому говорит 42절, так. 44절입니다. 42-44 стихи. Читаем. Так и при воскресении мертвых сеется в тлении, восстает в нетлении, сеется в уничижении, восстает в славе, сеется в немощи, восстает в силе, сеется тело душевное, восстает тело духовное. Есть тело душевное, есть тело и духовное. 비교하고 있습니다. То есть идет сравнение. 썩을 것, 우리 몸은 죽는다 그 말이에요. Тленное – это наше тело, которое истлеет. 그런데 부활한 몸은 썩지 않는다, 영원하다 그 말이죠. 죽음이 없다 그 말이죠. А в нетлении, то есть воскресение, тело, которое мы получим, оно не умрет. 그리고 이거는 영광스러운 몸이다. И тело это славит. 그리고 아주 강한 몸이다. И тело, имеющее силу. 우리는 육의 몸을 가지고 살고 있습니다. Мы живем, имея душевное тело. 근데 부활의 몸은 신령한 몸이다. А тело воскресшее будет духовным. 우리는 흙에 속한 형자의 형상을 가지고 있는데 Мы имеем облик тленный. 흙으로 만들어졌습니다. 사람은. Потому что человек создан из праха 그런데 земного. 하늘에 속한 자의 형상을 입을 것이다. Но мы восстанем в нетлении и будем в облике небесного. 더 이상 설명은 없습니다. Нет таких больше объяснений никаких. 부활한 예수 그리스도의 모습일 겁니다. Потому что облик наш будет подобен облику Иисуса Христа воскресшего. 그래서 하나님은 이 세상을요 둘씩 짝지어서 만드신 거예요. И поэтому Господь Бог все в этом мире создал по пару. 썩을 것이 있으면 썩지 않을 것이 있는 거고 Если есть то, что тлеет, то есть нетленное. 약한 것이 있으면 강한 것이 있는 거예요. Если есть слабое, то есть и сильное. 육의 몸이 있으면 신령한 몸도 있는 겁니다. Если есть тело душевное, то есть тело и духовное. 보이는 세상이 있다면 Если есть видимый мир, 보이지 않는 세상도 있는 то 거예요. есть и невидимый мир. 사람에게 보이는 몸이 있다면 Если у человека есть видимая плоть, 보이지 않는 영혼도 있는 겁니다. то есть и невидимый дух. 이 세상은 보이지 않는 것들이 훨씬 더 많습니다. И в этом 79%나 돼요. мире 79% невидимого. 우리의 Больше. 돌아보는 것은 보이는 것이 아니고 보이지 않는 것이라고 И 말씀하셨습니다. то, на что мы взираем,
Не видимое, а невидимое. 한 가지 분명하게 알아야 될 사실은 И то, о чем мы должны четко знать. 보이는 것은 잠깐이요 보이지 않는 것은 영원하다고 말씀하셨습니다. Бог сказал, что видимое это временно, а невидимое вечно. 그러면 우리는 언제 부활할 것이냐? Тогда, когда мы воскреснем? 51절입니다. 51 стих. 51 стих. Читаем. Говорю вам тайну, не все мы умрем, но все изменимся. 그리스도인의 죽음을 잠잔다라고 성경은 표현하고 있는데 Библия смерть христиан называет как сон. 마지막 낙발에 순식간에 호련이 다 변화하리라. Но вдруг во мгновение ока при последней трубе все изменится. 죽은 자들이 썩지 아니할 것으로 다시 살고 우리도 변화하리라. Мертвые воскреснут нетленными, а мы изменимся. 죽음과 영원한 이별입니다. То есть полное расставание, окончательное расставание со смертью. 근데 마지막 낙발이 언제 불 것이냐? Но когда последняя труба затрубит? 데살로니가전서 4장 16절 17절입니다. Откроем первое послание Фессалоникийцам, 4 глава, 4장 16절 17절. 16-17 стихи. 4 глава, 16-17 стихи. Это 249 страница. Первое послание Фессалоникийцам, 4 глава, 16-17 стихи, 249 страница. Читаем. «Потому что сам Господь при возвещении, при гласе Архангела и трубе Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках, сретении Господу на воздухе. И так всегда с Господом будем». 주님이 공중에 재림하실 때입니다. Когда Господь в воздухе придет. 주님께서 공중에 재림하실 때 우리가 구름 속으로 끌어올려 공중에서 주를 영접하게 하시리라. И когда Господь в воздухе придет, то тогда мы будем восхищены в облаках, на облаках сретения Господа. 우리가 항상 주와 함께 있으리라. 그로부터. И так всегда с Господом будем. 그럼 주님 언제 오실 거냐? Тогда когда же придет Господь? 언제 오십니까 주님이? Когда придет Господь? Не знаю. Не знаю. Все, по-русски заговорил даже. Не знаю. 모릅니다. Не знаем. 그날과 그때는 아무도 모른다고 했습니다. И Библия говорит, что о дне же и часе том не знает никто. 부활과 관련해서 주님 다시 오시는 것과 관련해서 우리가 해야 될 일은 깨어 있으라. И так как мы должны ждать пришествия Господа Бога и благовествовать, то что мы должны делать? Мы должны бодрствовать. 내가 사는 날 동안에 주님이 오신다고 생각하는 것이 맞는 거예요. И правильно будет считать, что при моей жизни Господь уже придет. 자, 이와 같은 주님의 부활과 우리의 부활이 있기 때문에 Так как есть такое воскресение Господа и мое воскресение, 그럼 우리 어떻게 해야 되죠? как мы должны поступать? 부활만 믿고 있어요? Только веровать в воскресение. 부활은 미래의 일입니다. Воскресение это будущее. 어찌됐든 내일일지라도 주님의 재림은 미래의 일입니다. Если даже завтра это наступит, но это все еще будущее. 사람들이 나는 구원받고 천국 간다고 얘기합니다. Люди говорят, я получил спасение, и я войду в Царство Божие. 내일일지라도 천국은 미래의 일입니다. 역사적인 Если 사실입니다. даже это будет завтра, но все равно это будущее. 여러분 고린도전서 15장의 마지막을 주의해서 보십시오. И первое послание к Коринфянам, 15 главу, основываясь на последнем дне, внимательно почитайте. 우리의 소망은 천국에 있으니까 Так как надежда наша на Царстве Божие, 이 땅에서 사는 삶은 덜 중요하다고 말하는 사람들이 있는데 находятся люди, которые утверждают, что жизнь наша на этой бренной земле, она не важна. 그렇지 않습니다. Нет, не так. 성경은 정반대로 얘기하고 있습니다. Библия говорит противоречиво. 미래에 대해서 장황하게 길게 얘기하고 И о будущем она говорит очень четко, ясно. 우리의 시선과 마음을 붙잡아서 이 땅으로 딱 데려다 놓는 거예요. И наш взор, наши взгляды все он обращает на эту землю. 자, 마지막 절 읽어봅시다. Давайте прочитаем последний стих. Последний стих читаем. Итак, братья мои возлюбленные, будьте тверды, непоколебимы, всегда преуспевайте в деле Господнем, зная, что труд ваш не тщетен пред Господом. 뭐라고 돼 있죠? Что сказано? 이 말씀은 우리가 암송했으면 좋겠어요. 외웠으면 좋겠습니다. Было бы прекрасно, если бы этот стих мы наизусть заучили. 그러므로
Итак, братья мои, 성경에서 그러므로 그 말은 뭐예요? итак, слово «итак» в Библии что значит? 그 다음 말은 전부 내가 해야 될 일인 거예요. Это значит, что остальное, что говорится в этом, надо делать мне. 그러므로 내 사랑하는 형제들아, Итак, братья мои возлюбленные, 부활에 대한 모든 이야기의 결론입니다. 이게 это как раз итог, подытоживает все, что касается воскресения. 내가 두 발을 딛고 이 땅에 살아가는 동안 어떻게 해야 될 것인가? О том, что я должен делать, пока я живу на этой земле. 주님의 부활을 믿고 내 부활이 올 것이라는 생각을 붙잡고 Веря в воскресение Господа и веря в то, что наступит и мое воскресение. 그럼 나는 어떻게 살아야 되느냐? Как я должен жить? 견고하면 Будьте тверды, 흔들리지 말고 непоколебимы. 항상 주의 일에 더욱 힘쓰는 자들이 Всегда 되라. преуспевайте в деле Господнем. 주의 일에 더욱 힘쓰는 자들이 되라고 우리에게 요구하고 있습니다. Требование, чтобы мы преуспевали в деле Господнем. 주님이 하시는 일이 있고 Есть действие Божие. 내 편에서 해야 되는 일도 있다는 사실을 마음에 담아두시기 바랍니다. В сердце своем отложите, что тем не менее, что есть и те действия, которые должны мы сами делать. 우리가 주 안에 사는 모든 수고는 헛되지 않다고 얘기하고 있습니다. И дальше говорится, что труд ваш не тщетен пред Господом. 영원한 영광이 영원한 상급이 기다리고 있는 거예요. Вечная награда ждет нас. 그리스도인의 삶은 값어치 있는 삶입니다. И поэтому жизнь христианина – это жизнь, имеющая ценность. 세상에서 가장 값어치 있는 삶을 살아가는 거예요. И мы живем в этом мире жизнью, которая имеет самую 사람들이 большую 그리스도인을 ценность. 무엇이라고 말하든지 간에 Что бы ни говорили люди о христианах, 내가 참으로 거듭난 하나님의 자녀라면 если я в действительности рожденный свыше, чадо Божие, 나는 하나님 보시기에 존귀한 자입니다. то в глазах Бога я дорог. 내 인생 자체가 하나님은 존귀하다고 얘기하십니다. И Господь Бог говорит, что вся моя жизнь в Его глазах почтенна. 세상에 가장 귀한 황금과도 바꿀 수 없는 귀한 인생을 우리는 살아가고 И 있습니다. мы живем той жизнью, которую мы не сможем даже обменять на самую большую драгоценность мира сего. 그것이 그리스도인의 삶입니다. Это и есть жизнь христианина. 그래서 우리가 더욱더 주의 일에 힘쓰는 자들이 되는 것이 사도 바울이 부활과 관련해서 우리에게 요구하는 바가 되는 겁니다. И по этой причине апостол Павел требует с нас, как с рожденных свыше, чтобы мы еще больше преуспевали в деле Господа. 천국만 바라보라고 말하지 않습니다. Он не призывает, чтобы мы только уповали на Царство Божие, 우리는 현실주의자입니다. потому что мы люди, практики. 두 발을 딛고 살아가는 이 땅에서도 용감하고 담대하게 그리스도인의 삶을 살아가는 것이 주님의 뜻인 겁니다. И воля Божия состоит в том, чтобы, пока мы живем на этой земле, чтобы мы были тверды, непоколебимы и жили ради славы Божьей. 같이 Уповаем, 기도하겠습니다. помолимся. 하나님 감사합니다. Боже, благодарим Тебя. 주님의 부활로 말미암아 우리를 의롭다 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Боже, за то, что через воскресение Иисуса Христа Ты оправдал нас. 주 안에서 더욱 견고하고 흔들리지 않고 담대하게 주님의 말씀을 따라서 살아갈 수 있도록 늘 마음 가운데 일깨워 주시고 힘 주시옵소서. Господи, даруй нам силы своей и также помоги нам бодрствовать, чтобы мы всегда, помня о Слове Твоем, зная волю Твою, жили ради выполнения воли Твоей. 주님 다시 만나는 날까지 우리의 남은 모든 삶이 주님을 영화롭게 할 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. Благословение свое излей, чтобы до дня встречи с Тобою вся наша жизнь состояла в том, чтобы прославлять Тебя. 오늘 남은 일정도 주님께서 주장해 주시길 바라며 우리를 구속하시고 지금도 살아계신 주 예수님 이름 받들어 기도드렸습니다. И мы просим, чтобы Ты, Господи, руководил и остатком этого дня нашей жизни, и мы все отдаем в руки Твои, именем Господа нашего Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 찬송가 같이 하겠습니다. Давайте все вместе исполним.